Вот. вот это я вижу, пацаны Где службу родную несете? Здорово Ну привет ты несешь А ты не несешь? Все там же Ты не несешь? Я несу, я в выходном а, Понимаю А мне кажется, что ты его командир как раз Нет, нас тут все равно Тут нет командира. А вы на каком, нап... на каком направлении? На Запорожском. Тяжело у вас, ребятки. А я в Белгороде. Mm -hmm. Тоже работаю. Я в военкомате работаю. Я свое уже отбегал. По полям. Mm -hmm. Офицер? Подполковник. Mm -hmm. Тыловая крыса, так сказать. Понятно. Но мы такие же ходим. Таня, я вижу, вы сидите в блиндаже где-то. Не в блиндаже КПП мы сами себе сделали. Тут все было раздолблено, сами все соорудили, сами все построили. Все своими руками. Понятно, понятно. Ну, как обычно. За, за свой счет, за свой счет. Ну, а вот это вот наше раздолбайство еще с советских времен тянется неистребимое. Да. Беда. Да, да, да. Беда только в том, что. Э я иногда, ну, я-то живу здесь, я и родился в Белгороде. Я иногда просто не понимаю, ну, вот нахрена, вот, ну, вот зачем? Вот все это зачем, честно. Службу-то несу, несу, конечно, куда ж деваться. Но а иногда сам себе задумываюсь. Ну, ну какого хрена? Чего ради? Вы же подполковник, вам виднее. Да, да, пацаны, пацаны, тут не поспоришь с вами. Но я-то, понимаете, в чем дело? Я-то украинец по крови. Я воюю, и я воюю со своей родиной. Это ужасно. Чего Это просто... вы думаете по этому поводу? Думаю, что я говно. Почему? Потому что я да. воюю. Потому что я воюю со своей родиной. Но мы, вы же в России же выросли, родились. Нет, мальчик, Нет, мальчик, я родился и вырос в Харькове. Это я где-то уже э, 20-летним пацаном переехал в Белгород. Воюем же с фашистами. Не видела там фашистов. фашистов. Еще раз я говорю, живут я в Белгороде. И раньше я ездил к ним каждую неделю. Как-то не встречал я фашистов. Не встречались на моем ну, пути. А сейчас, а сейчас же каждый танк, блядь, под свастикой. Какая да. свастика? Ты что, дурак, что ли? Это казацкие кресты. Да, это это Казацкий не... крест. Посмотри в Википедии. Ты что, совсем дурак, что ли? Вроде же не, а ч... не глупый человек. Посмотри на флаги Богдана Хмельницкого, посмотри на флаги э, Гетмана как он у них Сагайдачного. Но это казацкие кресты классические. Православные. Вы что, пацаны, совсем дубу дали? Да нет. Что значит-то да нет? Некотор... Какие же они православные, если это свастика самая Ты знаешь, как выглядит свастика, сынок? Конечно. Ну как тебя зовут? Сынок, я для своей папы, папы, для своего А, папы. да, ты, ты не мол, ты, ты от уже согласен. А сам я откуда? Сам откуда. Офице... Я тоже... Офицер. А. Офицер. А. Офицер, спрашиваю. Нет. Нет. Пошел по контракту. Нет. Пошел по контракту или по мобилизации. А. Так про кресты давай сначала определимся. Ты свастик увидел когда-нибудь? Зачем такие глупые вопросы? Почему вопросы? Вопросы как раз умные. Вопросы как, как раз умные. Выгна, выгнать нечисть это в смысле выгнать моих э, земляков с их земли. Это ты называешь выгнать нечисть. Ну, я-то я-то я понимаю, я негодяй. А ты просто дурак. Разница между нами, знаешь, какая? Я негодяй, а ты просто дурак. Я в штабе сижу, а ты в блиндаже. Я таких как ты отправляю туда, а ты сидишь и рассказываешь мне про свастику. Я прожил всю дядя жизнь... Ходит... Да ну подожди да. то я закончу, не перебивай я... меня. Ты... Я же да. не дурак, в отличие Открывать... от тебя. Открывать... Да перестань ты, перестань Шами... ты верещать, дай мне сказать. Ты же понимаешь разницу между фашистами да. и антифашистами? Ты уже наговорил дядя с военкомата. Ну а что такого, я правду говорю. Правду да. говорить легко и приятно. Я говорю с солдатами, которые на передовой, которых завтра может просто не быть. Это понятно. Пойду ну, я этого Пойду тебе. Поэтому, поэтому я сижу и говорю правду, да. Это легко. Какую правду? А Какую? правда, правда, она одна. Правда, правда. Да ну не ругайся ты, мадам. И ты разговариваешь с офицером. Правда одна. Мы пришли, мы пришли на чужую землю, устанавливать свои порядки. А это называется фашизм. Вот Нет. так вот, да. Когда армия одна приходит в страну другую и начинает рассказывать, как им там жить, это называется фашизм. Нет. Ну, аргументирую, солдатик. Мирные жители же всегда за нас. Да. Что-то я Но этого не вижу. Что-то я... Что я этого не вижу ни в Харькове, ни в Днепропетровске, ни в самом Нет. Запорожье Нет. и почему-то в самом той Запорожье не вижу. Одной кацики всего. Кто превыше а всего? Это как раз Кто? Когда они кричали: Украина превыше всего. Mm. Я, ну, каку, вот это фашизм. А, а разве Россия превыше всего Путин никогда не говорит? Нет. А, нет, а я слышал. <соцентричная> а, а, я еще слышал а, я, а я еще слышал, что э, он говорит, что украинцев не существует. А я вот гражданин России и украинец. Как же так-то? Украинец — это политическая нация, если хочешь знать. Так, а так, вот, ты, меня, ты меня, конечно, извини, политическая или э, этническая? Но я этнический украинец, а не политический. Политический я как раз россиянин. Этнический — это потому, что родился на русской земле. Я родился в Украине, и родители мои были украинцами, и их родители, и родители их родителей, аж до самого 1654 года, знаю, и все были украинцами. А была... Ну так тогда и России в 1654 году не было. Было Московское царство, сынок. Московское царство было. А вот, князь, а вот князь Гетьман, Богдан, Хмельницкий, был королем Руси, а Алексей Михайлович Романов был царем московским. Ну как? Ну как? Ну как? Ну открой Википедию и прочитай. Это же наша русская Википедия. Там написано в его титуле Король Руси. Сынок, каждый, так купил. это наша, понимаешь, это же не их, это, на это наша Википедия, сынок, сынок. Я сынок, сынок для своих родителей, понял? Ну плохие у тебя родители, разве они тебя ничему не научили? Почему не ну потому что, не что ты, тебя, потому что ты, обиду. потому что ты меня... Ну ты же можешь завтра не вернуться со своего рубежа. Давай как будем честными Я и порядочными парень. людьми. Я Давай не будем парень. честными и порядочными людьми. Мы ведем себя ровно так же, как вели себя немцы на этих украинских землях. Ровно так же. У меня мама родилась в Харьковской области. Это село сожгли сначала в 1943 году, а потом в 1900. Нет, потом в 2022. -м. Только в этот раз уже российская армия. А ты мне будешь рассказывать, что нас мирное население встречает. Как-то не наблюдаю этих встреч. А ждуну, ждуны Прямо? всегда есть. У нас в Белгороде, поверь мне, тоже хватает э, людей, которые сейчас мечтают присоединиться к Украине. Вот так вот Ждунов Прямо. хватает. Но это же не значит, что так надо делать, правда? Это называется, преда... это, это называется предатель, сынок своих родителей. Сынок своих родителей. Сынок своих родителей. Что у тебя набито Ебать, Ну я же, я же ты тебя делаешь? не... Оск... Подожди, я тебя не оскорбляю. Я разговариваю с людьми, которые э, со смертью здороваются. Да. Я да. разговариваю с людьми, которые рискуют своей жизнью. Да. Мне что врать им стоит? Скажи, мне врать вам надо? Да. Один себе. Это не страшно, я срока не боюсь. бесчестие хуже. Вот бесчестие хуже. Вот именно, а я, что? а я. Я являюсь офицером армии, а я являюсь офицером армии, которая ведет войну против моего народа. Украинского. Украинского народа. Я являюсь офицером армии, которая ведет войну против моего украинского народа. Это бесчестие. Или за Россию тогда, или за Украину. Ну я не могу, я прися, я присягу давал. Я бы я бы и рад бы за Украину, но я присягу давал. Я-то присягу, присягу давал вот таким негодяем, как ты. Понимаешь? Самый натуральный оборотень. Нет, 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 ты неправильно понимаешь. Оборотень, оборонь, оборотень это тот, кто прячется. Подожди, не прибивай меня. Оборотень это тот, кто прячется, а я правду говорю. А я говорю тебе правду. От ви, е, Оруде. От ви, Паскуде. Будете відомі. Я вас, друзі, закликаю, як ви побачите це відео, ви, ви, як я викладу його на YouTube окремо. Поширюйте його. Нехай всі бачать, що це що це за хробаки. Нехай всі знають. Вони, вони хворі на всю голову. І невеліковні. Та пішло воно. Можу показати кордон Росії. Ні, кордон саме... Кордони, да, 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 да. енгар вітаю вас, Микола Сетенко. Всім доброго вечора і вам. Друзі, може, когось не побачив. Ерлан, Казахстан. Алга, Казахстан. Вітаю вас, пане Ерлан. Тут тільки Хаймерс допоможе. да, да, да Семеннич. Саме так, Семеннич. Ніяк інакше.